Оборудованные автобусы для забора крови сегодня вмещали всех желающих кустанайцев, пришедших ей добровольно поделиться. Дарья Маклюк из числа самых первых. Процедура безболезненная, говорит девушка, а главное – полезная. Обновляет организм. Я давно хотела стать донором. И сегодня решилась в этот день. И все, пришла на работу, увидела и решилась. А вот Тамара Полиешка уже 20 лет безвозмездно делится своей кровью. В свои 67 лет она обладатель знака «Почетный донор». Женщина рассказывает, что именно благодаря кровоздаче здоровье у нее отличное и в больнице лежать никогда не приходилось. За всю свою донорскую историю Тамара Полиешка сдала 8,5 литров крови, а ее вторая положительная группа помогла спасти жизнь десяткам кустанайцев. В Кустанае женщине сын попал в аварию, но она знала, что я донор почетный. Она за мной, приехала прямо домой, и мы поехали туда, и там сдала я кровь, ему помогло. Ну, просто там еще некоторые были, но факт то, что мы работали вместе, она очень благодарна мною и по сегодняшний день. В этом году Всемирный день донора Кустанай встречает торжественно в седьмой раз. В области проживает 525 почетных донора, награжденных нагрудным знаком. Для этого каждый из них сдал кровь минимум 40 раз и плазму не менее 70. 90% людей сдают кровь безвозмездно добровольно и только 10 процентов на платной основе. Дон медицинские организации. Вот за прошлый год в медицинские организации нашей области было передано более 60 тысяч доз компонентов крови. Доноры это главные помощники врачей, медицинских работников в спасении жизни людей, потому что без донорской крови не обходится сегодня ни одна клиника. А вот анестезиология, реаниматология, кардиохирургия, хирургия, травматология. Традиционным спонсором праздника Всемирного дня донора выступила компания Арай Холдинг с торговыми марками Five Stars и Айсберг. Особый благодарность хотелось бы выразить спонсорам нашего праздника. Арай Холдинг предоставили нам напитки. Вообще Арай Холдинг нам никогда не отказывает, всегда предоставляет напитки и воду для наших акций. Кстати, ежегодно в донорском движении принимают участие около 13 тысяч кустанайцев. Только в прошлом году областному центру крови удалось передать медицинским учреждениям 60 тысяч доз. А это приблизительно 2 тонны крови, что помогло сделать переливание более 3,5 тысячам больным. Бауджан Ержанов, Анастасия Овчар, РТН.